Вітаємо усіх, хто зараз дивиться веб-конференцію на сайті Рейджо News. Сьогодні у нас в гостях виконавчий директор Українсько-Китайської ради торгово-економічного розвитку Євген Калін. Доброго, Доброго дня. Перше запитання ставить пані Ольга. Вона запитує, чи допоможе Китай вирішити проблему України на східному напрямку з партнерства з Росією через асоціацію з ЄС. Но прежде всего хотелось бы сказать, что Китай вне зависимости от наших отношений и в восточном и в западном направлении является огромной страной с огромным рынком, с огромной историей, культурой и традициями. Более того, сегодня в Китае национальный праздник – это день независимости, или день революции. Мы сердечно поздравляем и наших партнеров, и весь китайский народ с этим праздником. Что касается решения наших вопросов, которые мы считаем, что в Китае есть какая-то альтернатива там, решению вопроса, будем ли мы идти в восточном направлении или в западном, наверное, не стоит так ставить акценты. Стоит сказать, что сотрудничество с Китаем принесет Украине огромные выгоды. Это и с точки зрения поиска новых рынков, и с точки зрения, самое главное, поставки украинских товаров на новые рынки, которые до не были нами освоены. Поэтому в любом случае это будет выгода. А противопоставлять, что это принесет там, нам какие-то особые перспективы там, в восточном или в западном направлении, наверное, не стоит. Хотя, безусловно, Украина рассматривается и востоком, и западом как очень значимый плацдарм или значимый э, какой-то э, трамплин для установления каких-то э, совершенно новых, более тесных контактов, в том числе и Евросоюз, и э, страны СНГ. Наступное запитание звучит таким чином. В каких галузях сегодня происходит сотрудничество Китая с Украиной? Э, на сегодняшний день ну, отрасли, которые сейчас э, и по которым идут переговоры, по которым уже выполняются некоторые договоренности, но ну, самые различные. Прежде всего, это стратегические области, которые ну, традиционно э, скажем, существуют в Украине. Да? Это прежде всего аграрный сектор, э, сельское хозяйство, э, перерабатывающая промышленность, это энергетика, это тяжелое машиностроение, это э, альтернативная энергетика. То есть э, на самом деле логистика, э, на самом деле области, в которых сейчас э, у нас наметилось достаточно тесное э, сотрудничество, самое разнообразное. Есть, может быть, более приоритетные области или более капиталоемкие, которые на сегодняшний день э, ну, стоят как бы в первоочередных каких-то шагах. Есть, может быть, такие, которые на первый взгляд невидимы. Но все в комплексе дает очень интересную картину и позитивную, скажем так, позитивные возможности для развития. Это, в общем-то, можно остановиться на какой-то одной отрасли, но если будет интересно, можно рассказать вам уже не если говорить о каких-то конкретных проектах, допустим, той же сельскохозяйственной сельско области. Дякую. Тоді запитання таке, які інвестиційні проекти Китаю реалізовуються на території України і які плануються? Ну, ви знаєте, прежде всього, хотілося б немножко повернутися в історію. Как, какие вот в последнее время були шаги в сотрудничестве, в економічно, торгово економічному сотрудничестве між Україною и Китаєм. В конце прошлого года было подписано соглашение о предоставлении кредита в аграрную отрасль в размере 3 миллиардов долларов между Украиной и Китаем. В данном случае мы говорим о том, что хоть это и кредитные деньги, основной акцент и основной упор делался как раз на то, чтобы вложить их в наиболее перспективные и капиталоемкие отрасли аграрного сектора. В частности, идет речь о выращивании сельхозпродукции, о ее переработке, логистике, а также о таких вещах, которые, ну, наверное, самостоятельно Украине сейчас достаточно тяжело было бы поднять. Например, мелиорация, да, мелиорация южных областей, потому что это настолько важная, настолько перспективная отрасль, но и в то же время капиталоемкая, что очень трудно переоценить ну, скажем, значимость впоследствии, таких шагов. И вот китайские, китайские наши партнеры с очень большим вниманием и заинтересованностью именно обращаются к таким проектам, которые впоследствии, то есть они не гонятся за сиюминутной какой-то выгодой, а впоследствии могут принести очень значительный эффект. И одна только вот, допустим, если мы возьмем тот проект, который касается мелиорации, это очень интересный перспективный проект, который с китайскими партнерами уже и оговорен, и в общем-то намечены пути сотрудничества. Она может принести в южных областях ну, в повышение урожайности в несколько раз. А это, это миллионы тонн зерновых, которые могут быть получено Украины, но самое главное в этой связи, что китайские партнеры готовы этот излишек нашего урожая принять к себе в страну на свои рынки. И здесь, но ну, это очень важный момент, потому что рынки сбыта сельхозпродукции на сегодняшний день имеют огромное значение, а наш баланс, к сожалению, на сегодняшний день перекошен в сторону поставок из Китая товаров. И если у нас будет Товари імпорт-орієнтірована, тобто то ск експортна орієнтоване, то даний баланс очень буде позитивним з нашої сторони. Запитання таке: у разі, якщо Україна підпише угоду про асоціацію і перейде на європейські стандарти, чи не значить це, що Китай теж буде змушений керуватися цими стандартами, щоб постачати свою продукцію до нас? Вы знаете, немножко где-то шумиха по поводу стандартов, ну, наверное, не всегда соответствует действительности. Почему? Потому что создается излишний ажиотаж, который, ну, в общем-то, наверное, вредит нормальному и планомерному поступательному движению там, с Евросоюза. В Евросоюзе действительно высокие стандарты жизни, высокие стандарты качества продукции и так далее. И Украина неоднократно заявляла о том, что она идет и движется по этим же стандартам, по мировым стандартам и так далее. Но я вам скажу такую интересную вещь, что в Китае стандарты еще жестче, чем в Евросоюзе на самом деле. И то, что мы имели картину, там, скажем, десятилетней давности, когда на наш рынок, к сожалению, попадали, попадали некачественные китайские товары, и мы по ним судили, о всем Китае. Это, ну, скажем так, практически э, картина переломлена, и китайские товары сейчас имеют очень высокое качество, а стандарты, которые э, применяются к этим товарам, еще больше, еще жестче. Э, в общем-то, там есть такие вещи, которые нам уже непонятны, да? Если, например, у нас э, в США там по э, карантинным объектам, там, допустим, там... 8, да, там, или я сейчас боюсь ошибиться, там, вот, то по Китаю у нас по стандартам там, 24 объекта. Да, то есть, ну, то есть есть вещи, которые в Китае еще жестче, чем в Евросоюзе. И в данном случае, наверное, не стоит бояться, что нормы Китая отстают от Евросоюза. Наоборот, где-то они их даже превосходят. Потому что вопросы экологии, вопросы жизнедеятельности человека, безопасности жизнедеятельности человека в Китае сейчас на очень высоком уровне, скажем. Разумело, А запитание что ставит Китай какие-то вымоги до Украины, и если так, то какие самые? <сумею> Вы знаете, была такая страшилка о том, что сейчас придут китайцы, скупят всю нашу землю, Привезут сюда 3 миллиона китайцев, и они здесь все заполонят, да? То есть, ну, в общем-то, для обывателя на самом деле какие-то мифы они где-то ну, имеют значение, поэтому э, нужно проводить нормальную разъяснительную работу, да, и то есть объяснять логично и, в общем-то, как-то планомерно, что хотят китайцы, как они видят, как они видят сотрудничество, какие э, перспективы и как это все должно происходить, алгоритм. Так вот, в Китае уже исторически так сложилось, у них нет понимания частной собственности земли. Вся земля народная, вся земля государственная. Люди, которые ее обрабатывают, имеют ее в пользовании, в аренде, но не более того. Это ну, народное достояние. Точно такая же ситуация, в принципе, и у нас. Да? То есть, ну, за исключением небольших наделов, которые, в общем-то, крестьяне там, или мелкие хозяйства обрабатывают самостоятельно, фермерские. Поэтому никто из китайцев землю у нас покупать не собирается. И это нужно говорить об этом и нужно заявлять. Другой вопрос, что они хотят использовать ее совместно, хотят применять новые технологии, которые они действительно обладают. Они хотят повышать урожайность наших культур с точки зрения того, чтобы излишек этих культур или добавочную стоимость поставлять и в Китай, в Китай и в третьи страны, которые, в общем-то, Китай обеспечивает, например, африканский материк, очень много стран, которые обеспечивают продуктами питания Китай. Второй миф – это по поводу того, что приедут китайцы. Нет, никогда такой вопрос не ставился, насколько я знаю, ни, ни, на, каком, ни на каком уровне, ни на каких переговорах. Вопрос шел только об обмене высоко, с высококвалифицированными специалистами, узкими специалистами, которые смогли бы там наладить технологии, наладить оборудование. И, в общем-то, это все имеет временный характер. Они будут, в общем-то, использоваться как цивилизованно, как все специалисты каких-то технологий, каких-то новых производств во всем мире. Поэтому вот те требования, которые якобы, ну вот слухи есть такие, что Китай может быть ставит, те требования, которые он ставит... Честное, нормальное и прогнозируемое партнерство. И это, наверное, ставят все страны мира друг другу. Дякую. Если поговорить более конкретно про одну галочку, скажем, про аграрный сектор. Вот недавно были достигнуты договоренности про поглубление співпраці, и что они предпочитают взагалі? Ну, прежде всего, это переход от то, что я упомянул, да, от кредитования к инвестированию, потому что э, инвестирование это на порядок э, э, глубже и теснее сотрудничество. В данном случае идет речь о том, что аграрный сектор экономики Украины готов привлечь и, ну, в общем-то, охватить очень большие инвестиции, как финансовые, так и технологические. В данном случае наши задачи сходятся, потому что аграрный сектор, к сожалению, нуждается в очень больших деньгах, в очень больших изменениях, которые на сегодняшний день уже назрели. Очень многие технологии наши устарели. Очень большой износ там и техники, и оборудования, особенно это касается системы логистики, сельхозпродукции, системы хранения и в переработки. И в данном случае китайские наши партнеры и инвесторы могли бы нам в этом очень помочь. И они готовы это сделать. Они настроены на создание совместных предприятий прежде всего. потому что одно из правил, которое в Китае считается ну, незыблемым, это должен быть партнер в той стране, в которой он работает. Потому что если партнера нет, значит этот бизнес будет неэффективным. В данном случае идет речь про Украину, и они абсолютно признают право украинского субъекта хозяйствования на то, что он руководит процессом. Они только дают улучшение этого процесса, дают какие-то новые технологии, улучшают экономический климат и так далее. Поэтому здесь нужно говорить о том, что вот процесс инвестирования на сегодняшний день является приоритетным. Насколько я знаю, на сегодняшний день есть договоренности, особенно в ходе последнего визита первого вице-премьера Арбузова Сергея Геннадьевича и был Николай Владимирович присоединен, тоже договорились о инвестициях тоже около 3 миллиардов, но уже инвестиционных средств в развитие как раз инфраструктуры. Да, это и портовые сооружения, это и элеваторы, это и перерабатывающая промышленность это и очень заинтересовало вопросы выращивания сельхозпродукции вот некоторые говорят это что это аренда земель это не совсем аренда земель это целый комплекс выращивания совместное выращивание продукции ее глубокой переработки и поставки на азиатские рынки поэтому вот в этом направлении есть приоритетность и судя по если вы вот заметили да то если там когда-никогда китайцев увидишь было на улица Киева, то сейчас их гораздо больше. Да? И это интерес и туристический, и деловой, потому что китайцы очень прагматичный народ. Они приезжают только тогда, когда им это интересно, когда они в этом заинтересованы. А им действительно это интересно. И наши интересы в данном случае совпадают, потому что мы нуждаемся в каких-то шагах по ускорению на развитие нашей экономики. Запитує Віктор, які українські товари можуть незабаром почати експортувати до Китаю, і чи не вийде так, що китайська, скажімо, аграрна продукція заповнить ринок України і постраждають вітчизняні товаровиробники? Значить, по продукції, яка планується поставки з України, да? ну, прежде всього, це традиційна сільхозпродукція, да? тобто це зернові і зернобобові культури. На сьогоднішній день, Практически решен вопрос по подписанию межправительственных соглашений по допуску, в частности, сои на рынке Китая, потому что у нас соя ⁇ это технический продукт, который, в общем-то, выращивается для технических целей. В Китае это продовольственный продукт, который потребляется в пищу при том в значительных объемах. Соевое масло используется в пищевой промышленности и в быту. Вот, поэтому объем его потребления очень значительный. Вопросы качества, конечно, присутствуют, и этому нужно уделять большое внимание, потому что это как раз и система безопасности, и глубина переработки, и добавочная стоимость это ну, целый комплекс вопросов. Вот, значит, мы говорим о зерновых, зернобобовых, и самое главное мы говорим о продуктах их переработки. То есть это масло, это продукты переработки глубокой, там белки и так далее, и так далее. То есть это уже, ну, скажем так, мировые технологии, которые э, уже задействованы э, в и на азиатских рынках, и на африканских, и на европейских рынках и так далее. Э, также э, большой интерес представляет, э, ну, скажем так, наши технологичные какие-то направления, да, то есть это из самолетостроения, это и оборудование для электростанции, ну, для энергетики. Это и высокоточные какие-то полупроводниковые какие-то изделия, то есть радионаправленности. То есть сам спектр очень-очень широкий тех товаров, которые могут быть поставлены с Украины. Вот. А более того, когда говорят, что они интересуются нашими сырьевыми какими-то ресурсами, это и так, и не совсем так, потому что уровень технологичности производства Китая достиг того уровня, когда им сырье в чистом виде уже не интересно потреблять, им интересно потреблять сырье переработанное. Да? То есть, а это как раз тот случай, когда наши интересы совпадают, это добавочная стоимость, это новые рабочие места и так далее. Поэтому э, у нас есть что предложить Китаю, и Китай это знает и, в общем-то, с большим интересом, э, э, скажем так, проявляет большой интерес э, к нашим товарам и каким-то направлениям экономики. Что касается китайских товаров, то э, в принципе на сегодняшний день нету никаких преград для того, чтобы китайские товары шли на наш рынок. Они идут, да, то есть они, мы там пользуемся какими-то... Э, там, товарами легкой промышленности, какими-то продуктами питания и так далее. Но они не заклеснулись в наш рынок, потому что на самом деле, если мы будем работать в соответствии там, с мировыми технологиями, европейскими технологиями, то наши товары станут и лучше, и качественнее, и привлекательнее для потребителя. Потому что э, сейчас уже, наверное, далеко не все гонятся за ценой, гонятся за качеством. Если наше качество будет отвечать э, товару тем, которые требования, которые предъявляет потребитель, будут покупать наши товары. А мы к этому придем, потому что если мы сейчас привлечем в страну и европейские технологии, и какие-то азиатские технологии, там, и американские, да, то это будет польза только нашей стране и нашей экономике. Теперь трохи противоположное запитание. Чи не становят великие обсяги экспорта до Китая украинской агропродукции загрозы для продовольческой безопасности самих украинцев? ну, вот смотрите, да по всем показателям, по экономическим, да, то есть если взять последние, там, последние 10-20 лет, объем наших объем нашей выращенной сельхозпродукции, он гораздо превышает объемы внутреннего потребления. Более того, если мы говорим о том, что поставлена задача там, до 2015 года увеличить объемы производства по зерновым до 80 миллионов тонн, и это абсолютно реальная цифра. Более того, ученые посчитали, что при нашем климате, при применении достаточно ну, современных технологий, наш потенциал составляет 110 миллионов тонн то э, баланс мировой продовольственный баланс в мире он э, будет ну изменяться потому что Украина тогда таким образом войдет там в пятерку э, самых сильнейших стран по производству сельхозпродукции и тогда мы будем бороться за рынки сбыта своей продукции потому что это будет самая большая проблема э, не, этот рынок он не расширится да то есть он просто видоизменится он где-то перераспределится и так далее и уже сейчас мы должны думать о том что мы должны бороться за эти рынки. Азиатский рынок в данном случае является уникальным, потому что прирост населения там очень динамичный. Население перестало быть, ну, скажем так, перестает быть бедным, там появляется больше среднего класса, соответственно, оно будет потреблять больше продукции, и самое главное, что эта продукция будет предъявляться вопросы по качеству. Да? А Украина себя может позиционировать как производитель э, высокотехнологичной и, самое главное, экологически безопасной продукции. Потому что, к сожалению, например, в ряд стран, которые, допустим, там, ну, та же Бразилия там, или Аргентина, у них есть допуски по ГМО, да, там есть какие-то вещи, которые, к сожалению, уже технологии немножко идут в ущерб безопасности. В Украине это все, в общем-то, достаточно жестко контролируется. И в Китае это жестко контролируется. И здесь возможен как раз тот случай, когда наша продукция будет, может быть, и дешевле, и качественнее. Самое главное, она будет востребована. Вот. Поэтому в данном случае Украине ничего не угрожает, кроме как улучшения, скажем, показателей экономических и благосостояния соответственно, всего народа. Потому что если мы сейчас только за счет сельхозпродукции увеличим свой ВВП там, даже на какие-то на треть, а в, в, в идеальном варианте в два раза, но ну, соответственно люди почувствуют это, и в общем-то это отразится на жизни каждого человека в лучшую сторону, в позитивную сторону. А наразі це було останнє запитання від наших відвідувачів. Дякую всім, хто долучився до цієї веб-конференції. Сьогодні на ваші запитання відповідав виконавчий директор Українсько-Китайської ради торгово-економічного розвитку Євген Каліні. Дякую всім на все добре. добре.